Всем привет! Едем на протоку закаливаться, как всегда. Сегодня ночью у нас было очень холодно. Вода холодная, как раз для закаливания. Присоединяйтесь к нам. Приехали на нашу любимую протоку, на нашу речку. Листва уже, все здесь в листве. Осень настоящая, золотая осень. Листики падают и падают, прямо как дождик. Будем закаливаться, оздоравливаться и укреплять иммунитет. Спасибо тебе, Господи, за солнышко и за прекрасную погоду. Вода вообще холодная, прихолодная. Вот и листики наши. Господи, дай мне здоровье, Господь, моим детям, моим внучкам, Господи, всем моим родным, близким, моим друзьям и моим... Всем моим родным, близким и всем-всем. Моя любимая речка. Хорошо. Я русалка и моржиха. Хорошо прямо так. Освежает вода. Солнышко светит, листопад, но вода очень-очень холодная. Я продолжаю закаливаться. Вода, огонь! Вообще! Не видно уточки у нас упало. Красота!
дальше. Здорово! Закаливайтесь, присоединяйтесь, будьте здоровы. Всем желаю здоровья, счастья и всех благ. Спасибо тебе, Господи. Хорошо позакаливалась, прямо бодрость такая пришла, радость. Закаливайтесь, пожалуйста. И будете все радостные, счастливые. Листопад. Листики летят и летят, и летят. Здорово. Листики. Благодать такая. Листопад.